Андрій Кісельов, режисер лента док, як... якої сьогодні відпустила міліція. Добрий вечір. Чи... Бум. Ну, от вигляд, який має Андрій Кісельов, режисер лента док, якого сьогодні відпустила міліція. А... Добрий вечір. Розкажіть, що з вами сталося, як це відбувалося, що Ви тепер в такому вигляді, в якому ми вас бачимо. У меня еще из нескольких человек жестко задержал беркут. Мы ехали на машине, он нас подрезал, <режит> и там молниеносно. Жорстко скрутів. А скажіть, будь ласка, ви їх там, може, ви здійснювали якісь дії стосовно Беркуту. Вони кажуть, що ви їх переслідували. Я не виключаю, що вони побачили в ваших руках камеру. Що могло їх розлютити, щоб вони зупинили власне ваше авто і вчинили ті дії, які ми бачимо на вашому обличчі? Я. Ну не совсем понял вопрос. Ну, вот, ну, это я могу ответить про камеру, что э, ну, действительно у меня в руках была камера, и это я сказал, я сказал, что я, ж, я журналист. Вот на что они они сказ, ну, сказали, что ну, они какой-то не журналист, и в общем-то э, там, э, э, то есть, ну, полетели вот удары э, палок и, и ног. Так, а вы, вы вы преследовали автомобили. Я, я, так понимаю, вы украинский не очень хорошо понимаете язык, да? Поэтому, да, да вы ну, беркут говорит о том, что вы их преследовали. И я спрашиваю, ну, может, вы провоцировали их тем, что вы там снимали из окна, они увидели камеру и решили вас остановить? Просто они просто так все все остальные автомобили они не останавливают? Ну да, в общем-то, э, ну, э, наш наш автомобиль это вызвал вызвал у них подозрение. Ну вот, и ну, когда мы подъехали к э, автозаку, это мы, ну, вот, мы скорее сразу ну, вот, э, поняли, что в общем -то, силы э, не равны, и э, ну, поняли, что там автобус это пол, ну, битком набит Беркутом, и стали уезжать, и вот как раз там получилась такая э, погоня. А вот скажите, вот последствия вашего общения с Беркутом на вашем лице, это вы на них нападали, вы бросались камнями или коктейлем Молотова. Почему так? Нет. А как, mm. вот, как произошла беседа, в результате которой, я так понимаю, вам были нанесены увечья? Ну, ну в общем-то, увечья я получил в момент э, с, э, содержания. Вот. Вы убегали? Ну, ну, ну да, то есть на самом деле, когда вот мы врезались, то есть у меня была возможность убежать, как мне казалось. Вот, и, в общем-то, ну, не очень удачно. Плохая идея, да, получается? Ну, возможно, да. То есть, как бы, это вот, может быть, в каком-то смысле я их, я их спровоцировал этим. Ну, подождите, для того, чтобы вас задерживать, нужно иметь для этого веские основания. Тем более, таким ну, образом понятно, задерживать. Да. То есть, вы получили. Дуб, удар дубинкой или рукой чем а, это удары удары дубинками это нескольких человек и, и удары удары ногами ногами ну то есть э, это вот такой метод задержания да у у милиции да. у беркута если вас хотят задержать вас надо начать бить ногами в том числе а что вам объяснили уже в милиции когда вы оказались в рай отделении милиции за что вас задержали? Что написали в протоколе? В протоколе, но ну, вообще, когда узнали, что, что я журналист, даже, а, то есть, а когда узнали, что я журналист, сказали, что, в общем, мы сейчас себя быстро отпустим, вот, давай там, ну, расскажи все, это все как было, вот, почитай, что пишет что пишет, а что пишет э, Беркут, ну вот я почитал, там в ну, э, э, история была с, э, совсем совсем другой, то есть а это в их э, протоколе написано, что э, люди там на них кидали битами, кидали в них э, камнями, ну, вот для чего э, чего не было. Ну вы не подписали, да, эти документы? Нет, это, я написал свою версию, ну вот, в общем следователь, дознаватель был вполне вменяемый. В Скажите, вы обращались в международные журналистские организации или хотя бы в посольство Российской Федерации? Ну Из посольства Российской Федерации мне позвонили. Вот. И вот мы просто поговорили. И вот там была такая фраза, что в общем-то... Ну, вы можете рассчитывать на, ну, на, на, на нашу помощь. И что, ну, конечно, мы, мы, ну, мы понимаем, что вы попали, в, ну, что называется, под горячую руку. Будьте осторожны. А можно вас еще спросить, насколько я понимаю, вас отпустили, но вы фигурируете все равно в уголовном производстве. Правда или нет? Ну, я завтра еще поеду в отделение. Ну вот, и вот, и, и все выяснено. А, понятно. То есть вы являетесь, ну все-таки у вас есть процессу, процессуальный статус или нет? Или они вас отпустили, закрыв? Свидетель. Люб... Вы свидетель в деле о чем? А, о том, ну, э, о том, как все, все, все происходило. Ну, То есть с точки зрения, с точки зрения Беркута, ну вот, ну, это я рассказал свою версию, как э, все было. Да, но дело возбуждено по факту массовых беспорядков, правильно я понимаю? Ну, ну, ну да, то есть как бы это то, что инкриминирует вот этим да. ребятам, это, ну, вернее то, что пишет в своих протоколах Беркут, да, это, это вот это массовое, Понят, массовое. Понятно, стоято. спасибо за разъяснение. Андрій Кісельов був з нами на зв'язку, він російський журналіст видання лента, Ру", лента Док". Ну, Тобто він фіксував просто події і за що, власне, був покараний. По суті, він знімав камерою просто. Ну, він вже ну, не, не сказав, просто. що він знімав і вони почали. Тобто Беркута виникли підозри щодо них.